надає зазначеним громадянам допомоги у вигляді продуктів харчування, одежі і взуття. На підставі отриманих з установ Кримінально-Воконавчої служби повідомлень спільно з районним відділом поліції громадським формируванням супер здійснюється контроль та адміністративний нагляд звільненими з місць позбавлення волі. На даний час під адміністративним наглядом знаходяться 13 осіб. Раніше засуджений 97 осіб, звільнених від відбування покарання 239 осіб, серед яких 17 неповнолітних. Особливо увагу потребують особи умовно достроково звільнення, адже це та на ця категорія громадян досить часто стає на сусідами небезпечних хвороб, особливо туберкульозу, а втрата суперно-коришних звірків з конкретні до зловживання в побуленими Відповідно до повноважень в районі створена та спостережна комісія, основними функціями, якими є контроль, зауможна та досвідково місць позбавлення волі, переховання, ресоціалізація, створення належних умов для адаптації суспільств у даних категорії осіб. Ми ж, ж своїх повноважень та можливості адміністрації спільно з правоохоронними органами, громадськості та іншими службами. Намагаються вирішувати конкретні питання для осіб, що повернуться з місць обладнання волі. Це стосується отримання паспорта, працевлаштування, надання медичної допомоги. У 2010 році до адміністрації за допомоги звернули всі осіб зазначеної категорії. Двоє з них вводять з надану матеріальну допомогу, а два особи влаштована добуду життєві. Четверо осіб отримали допомогу до Червоного писта у вигляді харчування та обласних. Ще один із наш роботи.

продажу пива та інших алкогольних А виконання контролювало керівниками керівник, підприємств та правоохоронними органами. Намагаємося привести концерт плану зірвального подводів та наркотиків. Традиційно стало проведені конкурсів плакатів серед вищих загальних кружків, молодь і здоровий спосіб життя. Також плануємо розробити буклети інформаційних листів локати, пам'ятки, які будуть зосереджувати молодь вживання алкоголю, наркотичних заходів та паління. Адже вважаємо, що найголовніше це систематична і повсемічна профілактична робота, школа, дім, вищий навчальний заклад, заклади культури, дозвілля, вулична реклама, телебачення, про що. Виховання здорового способу життя потрібно починати з малечі. Тому, мабуть, в подальшому будемо планувати профілактичні заходи зі школярами в обличчях та з дошкільнями. Щоб лігнові формі діткам прищеплювати навики здорового здоров другого життя, без ціну, алкоголю та наркотиків. До цієї роботи нам залучати рядковий театр, дитячі театральні студії, громадське об'єднання. Районна адміністрація Ковальційна Ради продовжить роботу щодо виконання міських програм та рішення міської кординаційної ради, які обговорювалися сьогодні проблема. Дякую. Запитання доповідача. Посетение. У меня был вопрос. Когда последний раз запросили заседание координационного совета и кого вы приглашали и рассматривали ли вопрос Югруза? Вы сегодня много говорите, не ну, конкретно читаете книгу. Вопрос, что... Не, а, ну вас все-таки не получили сюда. Вы член координационного член, совета. Но, как член координационного член. совета, когда последний раз администрация федерального района проводила заседание и кто присутствовал? И кто-то, кого мы приглашаем, все члены нашего Координационного совета, нас всего 7 человек, всегда присутствуют правоохранительные органы, всегда есть представители санстанции, mm -hmm. образования, mm -hmm. ну, все да, заинтересованы, скажем, лица. Выслушивали, ну, это же как раз было начало учебного года, поэтому выслушивали службу по делам совершеннолетних. Вот. Mm -hmm. а, мы пришли и... сегодня, готовились конкретно вот Вы говорили, я понимаю, что вы, наверное, так и собирались. Если собирались, то чисто формально, вот ну, так вот, сколько лекций, сколько не чего. Мы акцентировали внимание именно на туберкулез. А когда вы будете акцентировать, у нас эпидемия туберкулеза Но если вы порядок длинный хорошо воспринимаете, Тамара Ивановна абсолютно права. Там написано про стан, профилактики туберкулеза. Основное ваше вопрос, на чем вы должны были акцентуироваться. А для Тамары Ивановны это с одной боку, а с другого боку, Константин Дмитриевич уполноваживает на лекарственном и в дальнейшем порядке, что так вот в пятницу у тебя была травма, а сегодня ушла она. Светлана Ивановна. Еще вопрос. Светлана Ивановна, дело в том, что перед тем, как к нам ехала проверка Всемирной организации здравоохранения, вот, а также представители комитета Украины по борьбе с туберкулезом ВИЧ-инфекцией вот, и представители международных органов. Мы просили, чтобы координационные советы районов дали протоколы своих заседаний для того, чтобы проследить цели, направления и в данном направлении, какой район что для себя избрал. К сожалению, в центральный район у нас вообще отсутствует. Ни одного протокола нет, ни одного заседания мы даже не знаем кто у вас входит в состав координационного совета. Если завочане нам дают, и заводской район можно э, видеть сразу, потому что они выпускают буквели. Сейчас Рейса. Софья Петровна есть? А да, да, Софья Петровна, вы уже закончили, да, методический материал по туберкулезу? Да, вот э, заводский район есть чем гордиться, действительно, вот они заканчивают уже металлический материал по профилактике туберкулезу, это цветное цветном вот Здесь металлический материал также по дню городу, э, мы иностранцам подарили. Вот, э, Горобильный район, да, тоже нам довольно-таки дал э, обширный материал. Ленинский район дал, но, ну, к сожалению, центральный район вроде бы должен быть как бы впереди, но, к сожалению... Я уверена, что правоконечника перед гражданами там не было. Смотрите, кто у вас был из сан кто был из вечерного учреждения на кожном теле. Если вы правоконечника, у меня, конечно, может быть, не помните. Вы же должны работать. Я приду в администрацию. Я буду тогда говорить, а где а это, вы, трюбе, трюбе. Я я просто, протокол, кладу кладу. Кладу. Я просто боюсь, что так... чтобы, спасибо, внимание, я я просто, я не могу, А центральный район, где работа вообще не проводится по предплантике туберкулеза, центральный район всегда там. Я с вами Я прошу, абсолютно слушание за уважение. По-перше, що повинен бути заступник. Якщо нема одного, то є другий заступник. Володимир Івановичу я передам цю інформацію, ви зі свого боку передайте про те, що роботу от зараз абсолютно не змовляючись з усіх сторін визнають роботу центрального району цього питання незадовільню. І я думаю, що ми на наступний раз вас ще раз поставимо, будемо заслуховувати, але вже не вас особисто, а... Повинен быть головой вашего... Да, еще прошу запросить. Я не отвечаю на статистику на центральном уровне, но как туберкулез, кулинфекция, вишенфекция, туберкулез, эти 740 человек, которые состоят на учете вишенфекции, 403 человека из них с туберкулезом. В самом высоком уровне в районном районе по заводскому похоронению в центре района в районном районе. Мені не думається, що взагалі нічого в центральному районі не область але те, що треба роботу систематизувати, зібратися, ще раз подумати, що треба роботи в першу чергу, в другу чергу, це обов'язково треба. Я буду говорити з Володимиром Івановичем щодо цього. Можно, но ну, я вообще, как я бы... Я просто думаю, что нужно Светлане Ивановне задавать вопрос, ну, если она не, мы не мы в теме, мы не мы в теме мы то что мы будем? Мы просто сами для себя сделали выставок и, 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 и пробуем, что мы будем я, я хочу похвалить Светлану Ивановну, как бы я про туберкулез ничего не понимаю, я говорить ничего не буду и спрашивать ничего не буду. А вот что касается количества лекций, количества там этих уроков, количества а, Меня вообще это не поразило, не я... не это я... Меньше. Ну не знаю, я вот слышу, меня поразило. У меня единственный. Светлана Ивановна, у меня вопрос к вам маленький, маленький вопрос. Э, сколько в корабель, э, сколько в центральном районе деток алкоголиков и наркоманов? И как вы считаете, все ли сделано? Ну, тут уже тоже наркомания, тут же вот написано, ну туберкулез написано, ну, пер... да Конкретно И этот маленький, это как бы первый. А второй вопрос все-таки, все ли сделано и что нужно сделать, чтобы вот ликвидировать вот эту проблему. Да, чтобы ликвидировать проблему по центральному району. Не ведет нигде, ни у нас, ни служба по делам детей, ни один молодежный не ведет кучу людей, которые стоят в медицинском учреждении как по Это на самом это если у меня информационные приезды, вообще не стоят в следующих культуры, образования. Что нужно еще сделать, как вы считаете, чтобы эту тему закрыть, чтобы не, не существовало этого? Потому что мы обречены, значит, получается. Мы будем постоянно встречаться. Нет, Тема алгоритма, она историческая. Это тема. Но то, что мы должны в первую очередь работать с детьми, это понятно. Я бы сказала, что мы должны сегодня сделать, чтобы завтра у нас все было хорошо. Ну не можно сегодня на завтра сделать такие результаты. Да так что не можно? Мы же подавали вам э, на протяжении года, подаем, что нужно сделать. Вот вы сейчас сказали, вы лично знаете какой штраф за продажу ребенку пива, бутылки или пачки сигарет или бутылки водки? Не знаете? А кто знает здесь присутствующих? Какой штраф сегодня? О чем мы тогда говорим? Вот один мальчик знает, сколько? 1200. 1200. Дети, уже давно не 1000. 6800. О чем мы говорим здесь? Что координационная рада, ни один человек не знает, какой штраф. И если сделать, чтобы эти штрафы действительно работали, вот здесь представитель милиции есть, который, если сделать, чтобы они действительно работали, то эту тему можно закрыть. Я не знаю, как с туберкулезом, я не специалист по туберкулезу. Но тему детского пьянства, детской наркомании, вот Анатолий мне скажет, что эту тему можно закрыть, но только должна общественность включиться, не разговорами, не цифрами какими-то. Спасибо. Спасибо. Эта тема действительно сложная и правильная. До тех пор, пока сознание не заработает у того, кто продает... Не заработает оно у них. Мы должны, мы должны, активисты, родители, общественники, мы должны их заставить. Да нет у них сознания, нет у них сознания. Мы должны их заставить. мы решим эту проблему. В каждой школе, Раиса Петровна, я вам это еще говорил. В каждой школе должно существовать движение родителей против наркотиков. И тогда мы эту проблему решим. А если мы будем вот так вот собираться и просто друг на друга смотреть, то и туберкулез тогда будет, он нас накроет полностью. Откуда идет туберкулез? С ровного места идет туберкулез. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо. Уважаемые коллеги, с вами хочу ответить. Значит, до конца года у нас, благодаря Раисе Петровне, появится сайт координационного совета. Значит, я в дальнейшем всем информацию дам по сайте.